посмотри, что будет. Ну, куда это снимается? Ну, пятки он должен поставить. Ну, такие длинные. А у меня? Я еще. Может быть, как пианист будет еще давай. Ну, у него этот палец вообще не знаю. Что? Как может быть такой палец? Этот именно, смотри. Интересно, это тебе гимнастика что-то поняла. Ты знаешь, что гимнастика? Мам, смотри. Ты вообще... Что? Ну, в пальцы ее смотри. Лихо. Все поспали. Знаешь, сумка кому-то приснится. Кого-то у нас дома. Я трогаю, батарея холодная. Так хуй. Наверное, это заморозили тебя. Трогаю батарею. Ну, покрутишь. Им здесь стали крутить. И вода пошла. Крутим. И говорит, ты раскрутил трубу. О, Господи. Она как батарея холодная. Мне вообще ничего не стало. Фильм катастрофа. Это как это, знаете, Таня Белохи про котика. Когда-то мужчина с моим домом лег спать, ему сон приснился, что все не работает, батарея не топит, телефон отключен, бензина нет. Да, и свой домик его затопилось. Был очень большой потоп. Да. А ты знаешь, это постила с мамой. Пистила? Да, пистила. Она очень сладкая. Можно есть по чуть-чуть. Много пастила, конечно, нельзя. Они же очень плохо. Могут заболеть зубы. Я даже уснула. И так крепко уснула. Никаких насухов, любите дети не разорать. Папашка какой-то. Щупнула или еще что-то. Как завезла. Да нет, она сама. Я прям смотрела, когда не пела. Кто она? Девочка. Какая девочка? Это мальчик. Это девочка. С папашей. С папашей девочка тут бегает. Девочка. Просто спать не укладывают детей. Поэтому они нервные. Спать же надо укладывать. Они бегают. А кто делать? А ты знаешь, какая девочка... Мам, а ты знаешь, какая девочка спала очень сладко? Моя девочка спала. Да? Моя девочка спала. Как? Таня. Дай мне воды, святой источник. Таня. Святой источник? Тащи. Ой, я сейчас Нет, надо встать. Не достать кошелек. Марина. Да, сейчас вот. Достану. Достать?
покупать уже не будем, потому что уже или мороженое, кукурузу. На землю встать. Хорошо, что там спал. Мы уже гуляли. Пошли, я тоже пойду. Одевайся, пошли, иди, чего ты? Нет, не спал. Мама, идем уже. Белая стена, оп-оп, белая стена, оп-оп, белая стена.